Здравствуйте, зрители подписчики моего канала. Сегодня у нас выезд на вечернюю охоту, закрытие сезона. Я думал, что больше я уже не поеду, так как было утром и посчитал, что все, окончен сезон, закрыт. Вечером уже буду дома. Супруга настояла, что на закрытие надо ехать обязательно. Неважно, будет что не будет, на закрытие надо быть. И взять с собой обязательно собаку, чтобы все вместе, так вместе. Вот приехали, сейчас выгружаемся. Все, по старой схеме. Идем, оттягиваем сеточку, ставим стульчик. Чтоб выстрел был точней, налей скорей, мы выпьем за здоровье. Налей скорей, налета сильней, стало веселей, налей скорей, охотник за удачу. Налей скорей, чтоб выстрел был точней, налей скорей, мы выпьем за здоровье. Налей скорей, смотрит чтоб стало то на воду, веселей. то отойдет в сторонку, смотрит в небо. И так по очереди. То здесь, то там, то здесь, то там. Нет птичек. Поехали. Ранним утром в субботу едем место за столбик. Вырастает Сейчас он там сядет, будет в небо смотреть по сторонам. Здесь мы будем суток двое жить природой. Куда-то полез. Налей скорей, Бобер. охотник за удачу. Маленький ушастый Налей бобер. скорей, чтоб выстрел был точней. Налей скорей, равно мы выпьем за здоровье. Налей скорей, чтоб Лайк стало идет веселей. Налей скорей, охотник за удачу. Налей Завершение скорей, охоты. чтоб выстрел был точней. Налей скорей, Ох, хорошо. мы выпьем за здоровье. Супруга стреляет по канистре. Налей скорей, Больше мы ни в кого не выстрелили. Молодец. Еще. Еще. Молодец. Все. С завершением охоты нас. Да? Так сказать, завершили мы охоту, весенний охотничий сезон. Никого мы сегодня тоже не побили, просто отстрелялись в канистру. Так что всем спасибо, до новых встреч и увидимся на моем канале.